Возложить цветы к памятнику Спиридонова сотни людей не помешал ни промозглый ветер, ни даже ледяной дождь. На мраморном возвышении всем не хватает места. Возможности высказаться ожидают на ступеньках. Здесь те, в чьих сердцах Юрий Алексеевич оставил неизгладимый след. Соратники, друзья и самые близкие – дочь и супруга. Дважды в год, никого не обзванивая, все приезжают к 11 часам к Юрию Алексеевичу, все вспоминают. Я очень всем вам благодарна за ту память, которую вы сохраняете уже 8 лет. Одни вспоминают его мягким и человечным, другие – жестким и решительным. Но однозначно в политике его всегда считали настоящей глыбой. Виктор Эггард, всю жизнь посвятивший Печорскому угольному бассейну, говорит, Спиридонов делал все, чтобы сохранить промышленную базу региона. Еще при нем предприятия несколько раз пытались передать в частные руки. Не удавалось. Он сделал все, чтобы Печорский угольный бассейн жил и работал. Мы первыми в отрасли начали реструктуризацию угольной промышленности и провели ее, на мой взгляд, достаточно успешно. Увековечить в камне Юрия Алексеевича решили рядом с его учителем Иваном Морозовым. Теперь в истории их имена также стоят в одном ряду. Оба они были настоящими хозяевами. И как хозяева знали досконально и нефтяные вышки, и шахты, и самих людей. Юрий Алексеевич Спиридонов – ровесник коми парламентаризма, которому тоже в этом году исполнилось 80 лет. Он возглавлял Верховный Совет Коми СССР в самое непростое перестроечное время. И если говорить о человеческих качествах Юрия Алексеевича, это был мудрый политик. Его отличали принципиальность, ответственность. Воспоминаниями о первом главе Коми продолжают делиться более официально. На научно-практической конференции. Спиридонов жил и работал во времена дефолта и забастовок. И тогда сумел возвести в регионе масштабные по нынешним меркам объекты. От кардиологического диспансера до гимназии искусств. И при этом всегда был готов закрыть и защитить. Так сегодня его описывает экс-мэр Воркуты. Это был надежный тыл. Юрий Алексеевич разрешал делать то, что ни один руководитель бы не позволил. Это было нестандартное решение, которое нужно было мэру города принимать. Но у мэра города был человек, который знал, что он ответственен за это. Он брал вину на себя одновременно. Это был близкий мой друг. Он останавливался у меня дома. Юрий Алексеевич принимал нестандартные кадровые решения. Вячеслав Бибиков, к примеру, совмещал должность заместителя главы, министра архитектуры, строительства, энергетики, жилищно-коммунального хозяйства и председателя комиссии по чрезвычайным ситуациям. Но поручал излишне он только тем, кому доверял, и от себя требовал не меньше. Когда он начинал что-то читать, он читал страницу по диагонали. Он ее запоминал сразу. Вот как это делали люди, которых учили в разведке. На конференции презентуют и новую книгу «Работайте в работе счастья». По словам автора, это не биография, а скорее книга мыслей, которых у Юрия Алексеевича было через край. Это фразы из личных бесед и интервью. У него была такая фраза, я ее включила в книжку, о том, что он никогда не добивался должностей и часто отказывался от них. Вот даже Морозов его уговаривал пойти на Усинск. А когда он уже выбирал эту работу, то он чувствовал себя каторжанином на этапе шаг вправо, шаг влево. Нужно идти только вперед. В день его рождения издание наконец-то увидит свет. Книга уже поступила в продажу. Таисия Жакова, Василий Янин, телеканал Юрган, Сыктывкар.